там немножко встала паника. Я слышала, что были стоны. Может быть, человек сия, может быть, вот так. У меня было шоковое состояние, я могла пройти 10 метров и все. Но дальше уже ходить не могла. Конструкция упала и остановилась на каком-то промежутке над моей головой. Я услышала, ну, почувствовала удар по спине очень сильный и ударилась грудью об землю. Чайна подія через рясний чи через погане закріплений каркас даху сталася 11 січня поблизу станції метро імені Олександра Масельського. На трьох людей впала недобудована металева конструкція. Усіх постраждалих відправили до Харківської міської клінічної лікарні швидкої та невідкладної допомоги. Щодо цієї події, до пабліка Харківлів звернулася Вікторія та попросила розголосу про те, що в лікарні брали гроші навіть за пробу на алкоголь. Така надзвичайна подія. Могла статись с каждым, же Виктория, але трапалась я с ними. Когда я дошла до ступенек, которые маленькие ступеньки там есть две, которые начинаются на рынке с левой стороны, стоял недостроенный павильон. То есть там были металлические балки, металлическая конструкция крыши здоровая. Я начала идти, ну буквально, а, не знаю, метра три я прошла, услышала хруст, но я уже была между павильоном недостроенным и киоском. Когда я начала идти обратно а павильон начал заваливаться. Ну, то есть я начала отбегать, и я не успела. И меня полностью накрыла павильоном. Почувствовала удар по спине очень сильный. И ударилась грудью об землю. Мне казалось, что быстро все было. Но не знаю, сколько по времени. Я э, попыталась выползти из-под этих балок. Слышала, начали толкать конструкцию. Ну, начала кричать, чтобы не делали, потому что могут травмировать меня більше. Я выползла и через отверстие среди этих конструкций металлических смогла пробраться. Дальше мне там за руку потащили и вытащили. Ну то есть у меня было шоковое состояние, я могла пройти 10 метрів и все. Ну дальше уже ходить не могла. Також вона каже, зараз ходити не може, адже жінку мучить сильний біль, знеболюючи не допомагають. За цей невеликий проміжок часу вона витратила 350 гривень. 100 гривен это анализ крови а, свины 150 это узи и ну, я не, честно не скажу в каких пределах 50 или 100 гривен это обезболивающие шприцы обезболивающие перчатки на додачу до тегу здесь ли деввчины пи час спилкувания лікар поводив в cb профессионально сегодня пришел врач который вел себя в миллияр а, тыкал ну, то есть, давай переворачивайся. Я говорю, в смысле, я говорю, понимаете, мне больно, я даже, ну, я не могу быстро переворачиваться, говорю, мне очень больно. Мне постоянно больно. Я говорю, можете сама, ну, как-то по-нормальному общаться. А как с тобой общаться? Я говорю, как пациент, с врачом общается. Пощупал живот, отправим тебя на УЗИ. Я говорю, ну, а спину будете смотреть, Да не надо. Пришел в 10, ладно, показывай спину. Потом отправили меня на УЗИ. То есть, я говорю, спрашиваю, когда будет УЗИ, во сколько опять? когда дойдет очередь, но когда я буду это знать? Ты что, спешишь? Что такое? Ну, спину ничем не обрабатывали, ни мазями, ничего. Все, что это сделали, это укол диксалгина обезболивающего, но боль у меня не проходит. То есть укол сделали, но боль не проходит. Это и все за целый день. Так уж 12 сечня Виктория повинна была лететь до Анталии. У меня был самолет в 2.55 сегодня. Я должна была улететь. Естественно, я нікуди не улетела. Хто в этом виноват? Хто мені буде компенсувати білети? Обратно білети у мене теж куплена. Ну, то есть они мне не нужны. Этого, ну, это тоже, понятное дело, Нікого не волнує. Друга потерпіла Валентина. Отримала закриту черепно мозкову травму, струс головного мозку та забиття. Вона потрапила під обвал, шукаючи місце на тротуарі, де було менше льоду. Я увидев, що конструкція за Я быстренько, я не успела еще дальше пройти, я только была на входе. Я быстренько повернулась и, думаю, буду убегать. Хотя я видела, что конструкция вроде бы кренилась от меня. Но, всякое, может быть, я, как говорится, в целях сохранения. Потом слышу, там, видимо, она поменяла направление, и в загонку меня ударил по голове. Удар пришелся касательно, поэтому это меня спасло и шапка, которая была на мне, а потом сильно по спине. И меня свалило, ну вот, и конструкция упала и остановилась на каком-то промежутке над моей головой. Получились ноги на рынке, а туловище за это. И, кроме того, зажата было между столбом конструкции, и там киоск был. Да еще пришелся по спине. Грудная клетка со стороны спины, сильный удар, что у меня, когда вытащил, у меня ноги подкашивались. Меня просто вытащили, когда МЧСик поработали, конструкцию подняли и меня за ноги вытащили. Зараз Валентина почувствует себя краще. Спина болит, но, конечно, намного уже не так, как было. Все-таки эти уколы, видимо, действия произвели на улучшение. У міськраді ж пообіцяли надати всю необхідну допомогу тим, хто опинився в епіцентрі подій. Обидві потерпілі на це сподіваються. Робітники слідчого управління головного управління національної поліції в Харківській області відкрили кримінальні провадження за частиною 2 статті 272 та частиною 2 статті 367 кримінального кодексу України. За даним фактом до єдиного реєстру до судових розслідувань внесені відомості за частина 2 статті 272 кримінального кодексу та частина 2 статті 367 на даний час слідчого управління під керівництвом прокуратури Харківської області проводиться невідкладні слідчі дії, встановлюються очевидці події, а також власники будівель та торгівельних майданчиків, які знаходяться на території ринку.